Всем привет! Сегодня какое у нас число? 17 января. Я опять на рыбалочке. Ну, сегодня так прохладненько. И южачок у нас метра, не знаю, метров 5-то точно есть. Залез в машину погреться, блин. Думаю, как раз и видео запишу. Сменил я локацию свою. В принципе, не пожалел, что сменил. По количеству не обогнал, но по качеству рыбка покрупнее. Прям ловится. Тянешь и чувствуешь, что это рыбка хорошенькая. Ну вот такие дела. Сейчас погреюсь, но еще помашу. Может, еще что поймаю. Вот такие дела. Ну вот. А нахожусь я где-то вот здесь вот. Ну, в той стороне Амурск. Не знаю, как эти протоки называются. Не знаю. Вон там на косе еще две машинки стоит. Было 4. Не знаю, видите, не видите? Ага. Ну, 2 уехали, видать, тоже замерзли. А 2 стоят. Ну, вот такие вот у нас пироги с котятами. Что еще хочу сказать? Рыбачу также на краб. Позже покажу на своего краба. Всю зиму я рыбачу на краба и на ратлина. Если ловится, я не считаю, что нужно что-то экспериментировать, что искать, что-то менять. Ну, ловится, все нормально. Но вот сейчас у меня что получается? Сейчас 5 штук пока поймал. Ага, 3 на краба поймал. И 2 поймал на ратлина. И мне вот Юрий, подписчик, спасибо большое, подсказал. Говорит, у меня сходы были на ратлина. Он говорит, ты попробуй разогни чуть-чуть крючки. Ну, я сделал, я разогнул крючочки, короче. Сегодня 2 подхода, 2 результата. Как бы вот такие вот дела. И краб у меня, оказывается, тоже, блин. Чё, блин. Что-то лежал у меня на столе. Я тут что-то свет выключил, гляжу, он у меня светится. Получается, он у меня, ну, светонакопительный. Я даже не знал, что он светится. Ну, как бы клюет, может быть, из-за того, что он светится, клюет. Не знаю. Ну, чтобы не сгладить своего краба. Ну, краб рабочий. Ну, и ратлин тоже работает. Как бы. Вот такие вот делишки. Вот такой пейзажик. Здесь я рыбачил. Время 2:30. Пора собираться домой. Мои луночки. Бурчик, пешня. Ну и уловчик. Вот он, уловчик мой. Я думаю, килошка. Ну, 1,5. Ну, я думаю, двушка. Ну, это 3 однозначно. Однозначно. Даже к бабке не ходи. Я довольный. Прям довольный. Вот мои снасти. Крабчик мой. Крабчик с небольшим отрывом у нас сегодня выиграл. 3-2. Но 3-шечку-то взял ратлин. Вот такие вот дела. Поедем домой. До новых встреч на канале. Ветерочек-то дует, такой нормальненький. Уже колею так-то заметает. Все, домой поехал я. Отрыбачился. Очень довольный. Ну вот прям, видите, колею-то заметает.
Это еще вдоль ветра получается. Сейчас поперек поедем. Посмотрим, что там будет. Поперек. Прям, блин, наверное, надо будет включать 4 везде. Нет. Пока едем. Сейчас мы поедем через Торосы. Блять, ну хорошо подмело. Ага. Пока едем. Подъезжаем к Торосам. Сейчас через Торосы будем ехать. В этом году Амур встал. Воды мало. И он встал, можно сказать, вообще без торосов. Ну вот, есть тут, ну, небольшие такие, скажем, торосики. Ну, дорогу подмело, ну. Ничего. Ну все, можно сказать, выехали. Все, домой. Всем пока.